꾸진했던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가버렸지 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어 언제까지나 it's alright 내 안에 넌 였어 정말 it's alright 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 it's alright Да, я знаю, через 10 минут выезжаю. Лео, я это понимаю, не переживай, я не опоздаю. Если ты не поедешь прямо сейчас, то можешь опоздать. Ты знаешь, как я долго этого ждал, поэтому не переживай за меня. Буду через 15 минут. Доброе утро, малыш. Да, сегодня я просто не могу позволить себе опоздать. Этого дня я ждал очень долго. Ведь сегодня я встречусь со своим кумиром. Господин Лин, ваша машина готова, можете идти. Благодарю. Скажи Софи, что я сегодня буду поздно. Как помню, она сегодня целый день дома. Как скажете, господин. Совсем как отец. Зак, я же просила не звонить мне. Извините, но я не мог этого не сделать. Сегодня вы должны прийти. Какой повод? Сегодня будут собрания небольших компаний, с которыми мы должны познакомиться. И я не услышала причину, почему я должна там присутствовать. Босс, в этот раз будут более крупные компании, чем в прошлый раз. Меня одного недостаточно, нужна глава компании. Ради того, чтобы отказать всем компаниям, мне нужно переться туда и провести день? Босс, вы не разочаруетесь в новых, я вас в этом уверяю. Ладно, ты от меня не отстанешь. Во сколько все начинается? Благодарю, босс. На самом деле, уже через 20 минут мы должны запускать первую партию. Но вам нужно незаметно добраться до компании и войти первый в кабинет. Поэтому мы можем перенести первую встречу на 15 минут, чтобы вы успели. Не нужно, я уже в компании. Я не совсем вас понял. Как вы можете быть в компании? Не женщина, ходячее бедствие. Почему она даже дослушать не может? Потому что я за тобой. Говорить лучше передо мной, а не по телефону.
Мисс Эпи, я рад, что вы пришли. Но вы воспользовались порталом? Да, так я успела, добралась куда мне нужно. А что не так? Вы же знаете, что использование портала отбирает много маны. Вы должны не тратить ее попусту и беречь свое здоровье. Зак, тебя это не должно волновать, да и у меня большой запас маны. Меня это волнует, потому что вы мой босс. Да и вы разве не слышали? Люди, использующие порталы часто и на далекие расстояния, умирали. Я беспокоюсь, чтобы вы не израсходовали слишком много маны. Да кого волнует, умру я или нет? Вы о чем говорите? Каждому человеку в этой компании важны вы и ваша жизнь. Да-да, я все помню и знаю. Пошли уже. В какую аудиторию мы идем? Кабинет 451. Охрана снаружи вас проводит до него. Отличненько, не отставай, Заки, от нас только. Ты тоже обязан присутствовать. Ах, и пока не забыла. В конце рабочего дня зайдешь в мой кабинет, Карвелл. Как скажете, мисс Дэйн. Сначала обращается по имени Заки, а потом по фамилии Карвелл. Везде разные интонации. Не могу понять, она хочет меня убить? Или рада, что я ее заместитель? И какой разговор будет в конце дня? Госпожа Софи, вы проснулись? Видимо, она ушла на задание. Эта девушка меня порой поражает. Привет, Лин, давно не виделись. Да, здравствуй, Камил. Заткнись, Лео. Но я же ничего не сказал. Я знаю, что ты хочешь сказать, поэтому отвечаю заранее. Линтель, мой любимый друг, почему ты так жесток со мной? Я тебе не друг, Голдман. Не стоит ставить между нами такую большую стену. Мы давно уже знакомы. Мы не больше, чем конкуренты. Не забывай про это, Лео. Как мне грустно это слышать, мой друг. Надеюсь, твоя компания сможет сегодня пройти отбор и не закрыться. Прошу всех из кабинета 203 перейти в аудиторию 308. Ладно, потом договорим, Линтель. Сейчас у нас одна цель. Посмотрим, кто из нас лучше. Мисс Дэн, вы не посмотрите список компаний, что сейчас придут? Не, я полностью доверяю твоему выбору, Зак. Я, конечно, признателен это слышать, босс, но вы должны перепроверить. Я сказала, что доверяю твоему выбору. Что непонятного? Я не хочу затягивать это представление, поэтому зови сюда этих жертв. При всем моем уважении к вам, прошу не называть их так. Это уважаемые и важные люди. Пока они находятся в моем здании и на моем приеме, их ценность не имеет значения, ведь я не признала этих мелких сошек. А без моего признания и договора они не пробьются наверх.
Какой бы экстравагантной личностью ни была босс, здесь она права. Этим компаниям ни за что не выйти наверх без поддержки нашей компании. Как бы они ни старались, их загрызут первых в мировом рынке. Хорошо, босс. Тогда я схожу за ними. Это займет буквально минут 10. Ах да, еще пока помню зайти в мой кабинет вечером, у нас будет разговор. Вас понял, мисс Дэн? Разговор, вечер, кабинет. Меня это сильно напрягает, ведь Софи зовет только в серьезных случаях в кабинет. Приветствую каждого представителя компаний. Сегодня мы собрались по очень важному поводу, а именно собрание на повышение. Вы сможете попытаться повысить свою ценность в маркетинге мира. И, естественно, я желаю всем вам удачи, ведь не каждый сможет пройти отбор. А также перед тем, как зайти в кабинет и представить свой проект, хочу предупредить. Мой босс довольно экстравагантная личность, с ним не так легко совладать. Поэтому все, что вы здесь увидите и услышите, должно остаться в этой аудитории. Вы смогли увидеть босса только потому, что в городе у вас самые большие компании. Надеюсь, все поняли, а сейчас прошу следовать за мной. Я так ждал этого, чтобы увидеться с моим кумиром. Неужели этот день настал? Надеюсь, ему понравится мой проект. Что ж, удачи мне. Итак, прошу поприветствовать моего босса. София Дэйн, а меня вы знаете как заместителя, Зак Карвелл. Неужели спустя столько времени она наконец начала работать как раньше? Не пойму, почему она так резко перестала работать в компании, как было. Мы сделали что-то не так. Вроде работаем как обычно, и компания только расцветает. С мисс Софи мы бьем рекорды и смогли выйти на мировой уровень. Так, в чем же причина? Ладно, сейчас будут выступления компании, нельзя отвлекаться. Не могу поверить, что глава компании Салтап даже не соизволил поприветствовать босса. Что за неуважение? Неужели он не понял, кто перед ним был? Хотя реакция мисс Софи на него тоже была странной. Что это такое? Почему Линчик был в списке этих компаний? Из-за своего безразличия я даже не проверила список и попала. Чувствую, дома меня ждет серьезный разговор. Поверить не могу, что там сидит Софи. Что она, черт возьми, здесь делает? Почему она сидит на месте главы компании Галпел? Это явно не галлюцинации. Тогда почему и каким образом она там оказалась? Ее даже представил господин Карвелл. Неужели Софи и правда глава? Или же Софи же не могла убить его и занять место?
Она не должна. Я ее просил после нескольких убийств больше не делать этого. Малыш, представляешь, через пару недель встречусь наконец-то со своим кумиром. Я так рада, Линчик. Можно сказать, это мечта на данный момент. Я хочу столько ему всего задать и просто поговорить. Обожаю его. Обожаешь, значит? Линчик, теперь, когда его нет, ты обожаешь только меня? Нет, она этого не сделала бы. София обещала мне, значит, такого не будет. Эй, Линтель, что тебе нужно? Как тебе глава? В плане. Ты серьезно? Мы считали, что глава будет мужчина средних лет, а итог – молодая девушка. Неожиданно, да? И она вроде неплохо выглядит. Как думаешь, если я к ней подойду и попробую сблизиться, то я пройду? Отличная идея, Лео. Подойди и познакомься с ней. Можешь пожать руку ей в знак уважения. Что-то не так? Я же сказал, что идея неплохая. Главное ее реализация. Да не, просто ты умеешь ходить не только с недовольным лицом. И я в этом мире, кажется, увидел все. Вали, уже твоя очередь. А этого, Лина, я уже узнаю. Ладно, иду. Не забудь в знак вежливости проявить тактильность. Да-да, помню. Обычно я парней спасаю, а здесь сам повел его на смертную казнь. Но раз такое дело... Земля тебе асфальтом, Лео. Ты был самым бесячим желторотиком из всех, что я знаю. Помнить буду только в кошмарах. Приветствую главу компании GP. Я Лин Линтель, представитель компании отца Салтап. Мои идеи о нововведениях, которые помогут в будущем, представлены в плане. Я кратко представлю каждую из идей и надеюсь, вам что-нибудь приглянется. На экране вы можете увидеть то, о чем я буду рассказывать, а также дополнительную информацию. Не буду томить и приступлю. Убейте меня, пожалуйста. Как же это нелепо выглядит. Почему эта дура сидит здесь? Так еще и позавчера она мне помогала с этим проектом. Я ей представляю продукт почти ее же. Лин, ты чего так долго? Пошли уже спать. Иди без меня, я занят. И ты не ребенок, чтобы дуть щеки. Иди спи. А чем ты занят, Линчик? У меня есть 2 дня, чтобы полностью оформить документы. Вот и сижу. Давай я тебе помогу.
Малыш, ты сказала, что ты можешь помочь? Да, а что-то не так, Линчик? Эта работа очень серьезная, просто так что-то написать туда нельзя. Да ладно тебе, туда-сюда написать что-нибудь и все готово. Туда-сюда, и отец даст меня в детдом. Лин, но тебе же 20, как он сможет это сделать? Для моего отца это не проблема. А я все же помогу. Я знаю, что нужно писать и как. Малыш, ты хоть раз видела такие бумаги? Конечно, Линчик, я такие же бумаги заполняю в гильдии киллеров. Там, если ты неправильно заполнил документы, то тебе могут с легкостью отрубить голову. У вас всегда были такие странные правила? Не понимаю их до сих пор. Не стоит вникать в них, Линчик. Ты не киллер. У киллеров всегда были жестокие правила. Они люди, но долгое время их считали рабами. Спустя несколько лет после нового закона жизнь киллеров стала более яркой. Но их также везде притесняют, как не людей. Соф, откуда ты знаешь мой почерк и подпись? Не задавай глупых вопросов, милый. Ладно. Все же видели мой проект и идеи. Как думаете, его возьмут? Да, Лео, он был очень... Да-да, я знаю, Камил, он невероятен, и 100% мы заключим с этой компанией договор. Кто-то во мне вообще сомневался? Лин, ты хотя бы скажи что-нибудь. Хорош трещать, это раздражает. Тс, грубиян. Что-то мне нехорошо. Тебе что-то болит, Лео? Я сейчас отойду, ребят. Надеюсь, он не отравился. Не отравился, не переживай. Просто из-за стресса переел и стало плохо. Ужас какой, ребят. Вам его не жалко? Нет. Вы же знаете, что у него такой характер. Не стоит его недолюбливать. Камила права. У него такой характер просто. Страшно представить, если бы он сегодня вел себя серьезно. Прошу прощения, что отвлекаю от трапезы, но, господин Линтель, не могли бы вы пройти со мной к главе компании? Что ж, если это требует глава, то у меня нет выбора отказать ей. Я больше не буду переедать. Тебе уже стало лучше, Лео? Можно и так сказать. Кстати, а где наш красный вечно недовольный мальчик? А, Лина забрала один из подчиненных главы Дэйн. Он должен был к ней пойти. Только его одного забрали? Да, видимо, у них будет приватный разговор. А мы... Лео, прекращай себя вести как ребенок, нас потом позовут.
Только Лена вызвали на приватный разговор глава компании. Это явно не результаты. Так бы позвали нас всех и не лично. Причем глава отправил своего помощника лично за ним. А это уже интересно. Босс, я привел его. Благодарю. А теперь выйди и следи, чтобы никто не зашел в кабинет, пока не выйдет Лин. Как скажете. И что это за детские игры, Соф? Какие еще игры, Линчик? Не притворяйся, дура, я знаю тебя слишком хорошо. К чему был этот цирк с вызовом меня к тебе? Ну, чего ты, Линчик, какой цирк? Я просто хотела подчеркнуть твою значимость среди всех людей. В этом вся и проблема. Что за проблема? Ты либо не хочешь ее замечать, либо правда не видишь. Проблема в тебе и твоих действиях. Ты не подчеркнула меня, а выделила и заставила других засомневаться в честности. Соф, мы сейчас не дома, а в компании. Ты должна понимать, что делаешь, и последствия. Линчик, ты такой же зануда, как и Зак. Ты имела в виду мистера Карвелла? Ага, его. А ведь точно. Он сейчас здесь. Я был так увлечен Софи, что забыл про него, хотя всю дорогу только и думал о нем. Черт. А получится ли его словить в коридоре и немного поболтать? Это будет провалом, если мне не удастся даже минуту с ним поговорить. Прошу позвать мистера Карвелла. У меня к нему есть разговор. Ты что, читаешь мысли? Вроде нет, ты мне сам прожужжал все уши. Вот и подумал, что ты хотел бы его увидеть. Да, точно. И правда, как я мог подумать, что она может читать мысли? София так овладела многими способностями, а еще одна плохо скажется на здоровье. Наверное, заработался совсем, а еще и стресс в виде Софи. Вы звали, босс? Да, Заки. На колени, мой хороший. Прошу прощения, мисс Дэн. Вы, скорее всего, перепутали меня с кем-то. Не, этот мальчик захотел увидеть тебя, и я не смогла ему отказать. Очень смешно, Соф. Господин Карвелл, не слушайте, что за бред несет эта дура. Господин Линтель? Да, Слушаю вас внимательно, господин Карвелл. Это дура мой босс. Мне так жаль, что так получилось, господин Карвелл. Я правда не хотел. Не переживайте, Линтель, все нормально. Мне ужасно неловко перед вами, Соф. Мисс Дэйн не так все поняла. Я хотела лишь пару минут поговорить с вами насчет компании и все. Никаких колен. Я верю вам, не беспокойтесь. Наш босс с очень странным характером. Вы у нас не первый.
поэтому привык. Извините, а не первый в каком плане? Вы не первый мужчина, которого таким образом представляет наш босс. Не обращайте на такое внимание, она просто играется с вами. Вот оно что. Ясно. Я было подумал, что вы можете нас принять за любовников. Это исключено. Вы так уверены в этом? Да. У мисс Дэн совершенно другие стандарты, да и она не может любить. Это понятно, почему Карвелл так говорит. Он не знает про нас, но... Не первый, другие мужчины. Возможно, я неправильно понял. Нужно будет спросить. Да и другие стандарты смутили меня не меньше. Так, что вы хотели со мной обсудить? У меня как раз пару минут есть. Обсудить? А, да, точно. Я хотела задать пару вопросов по поводу компании. Ну что, поговорил с Заком, как и хотел? Да, спасибо, Соф. Никогда бы не подумал, что смогу так поговорить с ним. Если захочешь еще, то скажи мне, и я приведу его к тебе. Стоит ли спрашивать? Может, я не так его понял? Хотя Софи всегда была популярна. После слов «другие мужчины» я не могу ни о чем другом думать. Прошу прощения, что перебиваю, господа, но у меня есть вопросы. Ой, прошу прощения, что испугал вас. Лео, ты какого черта к людям подходишь? Ребят, вы чего? Здесь была открыта дверь, и я вошел просто. И вы не видели ни одного охранника, господин Голдман? Прошу простить мою грубость, мисс Дэн. Я не видел ни одного. В любом случае, я хотела обсудить с господином Лином личную вещь. Прошу выйти. Ах, вот она что. Я-то подумал, что вы уже рассказываете результаты. Они будут через 20 минут. А теперь прошу выйти. Конечно, сейчас же ухожу. Но мне интересно, вас что-то с господином Лином связывает? Я думаю, тебя не должно волновать, как мы связаны с Лином. Лео. Наверное, вы правы, мисс Дэн. Я все же не близкий для вас человек. Ладушки, я ухожу, будто меня и не было. Соф, не обращай на него внимания, он всегда был чудным. Все хорошо, не беспокойся, я не испугалась. Наоборот, он показался мне очень занятным парнем. Так, никаких занятных парней, после этих слов обычно люди пропадают. Давай уже будем закругляться. Мне нужно идти, а тебе дальше работать. Ладно, ты же не по приколу меня позвала. Давай хоть сделаем вид, что все серьезно. Да, а еще я хотел тебе показать мой кабинет. Там такое большое панорамное окно, ты должен его увидеть. Нет, пиздец, я не могу это принять. Соф, ты точно главу компании не убила, не заняла это место? У нас все равно дома будет серьезный разговор по этому поводу. Но все же тот парень пробрался через коридор полной охраны, без совести ворвался в кабинет, незаметно проскочил между мной и Лином. Нельзя прочесть, чего он именно хочет. Скрытые эмоции, и у него явно сильно прокачана магия скрытности.
Из всех работ, что я прочитала, его выделялась рискованностью и большой ценой. Малые компании такое вряд ли потянут. Но для меня такие идеи только плюсы и прибыль. Заключу сотрудничество сейчас и в будущем получу невероятный куш. Итак, подводя итоги собрания, только 3 из 10 компаний получат сотрудничество. Могу поздравить господина Голдмана, мисс Одли и господина Линтель. Пригласительное мы отправим вам через неделю. А остальных благодарю, что приехали и испытали свои силы. На этом наше собрание подошло к концу, и прошу всех выйти из аудитории. Поверить не могу, что я смогла это сделать. Я правда смогла. Конечно, Камил, ты смогла. У тебя довольно сильный проект, даже я не ожидал. Во мне, надеюсь, никто не сомневался? Да кому ты вообще сдался? Не стоит мне завидовать, Оскар. Я уверен, в будущем у тебя тоже получится. А ты у нас, видимо, гений, Лео. Тебя вообще не должно волновать положение моей компании. Не раздражайся, красавчик, я же не со зла. Просто ты хуже, и я про это говорю в лицо. Вау, спасибо большое. Без тебя бы я этого не понял. Все, мужчины, успокойтесь, здесь нельзя ругаться. Ты права, Камил. Что-то мы разошлись. В любом случае нужно собираться и уходить, пока нас самих не выгнали. Хейлин, а твой отец же будет рад такому успеху? Да, будет. Что-то ты какой-то задумчивый стал. Неужто это после встречи с той женщиной? Что ж, признаюсь, личико у нее милое. Я тоже загляделся. У тебя довольно неплохой вкус в женщинах. Прошу прощения, рука соскользнула. Ничего страшного, Лин. Мне не очень больно. Это намек, что это было слабо? Ну что ты, Лин, не стоит марать руки. Ну вот и отлично. А теперь уходим, не будем задерживаться. Госпожа Дэн, вы просили подойти и кое-что обсудить с вами. Да, это по поводу компании и дальнейшем ее существовании. Вы хотите внедрить что-то новое? У вас появились идеи? Или у кого-то взяли? Ха, новая идея. Было бы славно, если так. Но нет, я не говорю про улучшение компании. Не буду тянуть. Я хочу продать компанию через пару месяцев. Прошу прощения, босс. Вы хотите продать компанию? Но почему? У нас же сейчас самый пик роста компании. Мы добрались на мировой уровень. На нашу компанию впервые за столько лет обратили внимание. Я просто устала, Зак. С этим нужно прекращать. Устали? Прекращать? Ты готов стать главой компании? Вы что, босс? Я и глава? Я точно не смогу. Тогда 100% продаем, и это не обсуждается. Вы убили столько лет на компанию, потратили столько денег и времени. А сейчас хотите стереть все свои труды одной продажей? Пока вы отсутствовали, ваши люди трудились в поте лица и ждали вашего появления. Я, как ваш заместитель, пытался скрыть ваш уход на несколько недель. И как итог мы получаем это? Да что с вами, босс, не так?
кто босс этой компании, Карвал? Вы, мисс Дейн. Кто вложил в эту компанию почти все деньги? Также вы. А кто является лишь заместителем? Я, госпожа. А теперь перевари эту информацию и пойми, что твое мнение по сравнению с моим Ничего не значит, я это понимаю. отлично. Я лишь констатировала факты продажи. А ты, как послушная собачка, должен это принять и не пререкаться. А я встану на колени. Буду просить, чтобы вы подумали еще раз над своим решением. Ну давай, становись. С момента, как вы заменили прошлого босса, прошло 2 года. Никто не мог подумать, что за настолько короткий период времени вы добьетесь такого. Я до сих пор помню день нашей первой встречи. Здесь получается здание нашей компании, если эту контору можно так назвать вообще. Вы только сильно не радуетесь такому простору, оно у меня в кредит, который вам придется выплачивать после того, как все документы я перепишу на вас. Деньги не проблема, меня интересует сама компания. Боже, че за дети пошли? Получается, у нас еще пару людей есть. Не так много, человек 7. А вот один из них. Босс, вы как раз вовремя, у нас проблема возникла. И что это за ребенок с вами? Зак, прояви уважение, это твой новый босс. Прошу прощения, господин, но как ребенок может управлять компанией? Да хрен его знает, мне уже абсолютно плевать. Сейчас в стране и так херь происходит, у киллеров появились права. А дальше и дети будут управлять компаниями, почему бы и нет? В общем, я за документами. Господин, вы опять начали играть в казино? Вы же обещали перестать. Неужели вы проиграли нашу компанию ребенку? Да, я устал от этого всего. Давно нужно было избавиться от этого дерьмового места. И я никогда бы не мог подумать, что этот день станет самым счастливым. Ладно, я поняла тебя. Я пересмотрю свое решение. Может, найду другой выход. Вы не врете, госпожа Дэйн? Меня раздражает твоя улыбка. Я сейчас передумаю, если не перестанешь. И встань с пола. У нас еще куча дел. Раз я пришла, нужно все решить. Как прикажете, босс. Давно я так не работала. Я надеюсь, у тебя хватит сил мне все объяснить, Софи. Ой, Линчик, привет. Как прошел твой день? Знаешь, отлично. Узнал за этот день много чего нового. К примеру, то, что моя девушка, оказывается, является главой компании «Золотой жемчуг». Линчик, я хотела тебе рассказать, правда. Не было просто случая. А теперь прекрасный случай. Я слушаю тебя внимательно. Ну, в общем, да. Я глава этой компании уже года 2 или 3. Клянусь, что прошлого босса я не убивала и не забирала компанию. Тогда почему компания принадлежит тебе? Когда она была создана, тебе едва было 8.
Если говорить простым языком, то у нас с прошлым боссом был спор, и он проиграл. Ладно, мне это не так важно. Что насчет подъема компании? Судя по всему, тебе было тогда 14 лет. В таком возрасте невозможно поднять компанию. Вряд ли ты сама все устроила. Тебе, скорее всего, помогали взрослые. Да, ты прав, Лин. Как ребенок может управлять компанией? Так как дядя Майкл владел гильдией много лет, то он ее и поднять смог, а я просто смотрела. Чтобы слишком много не было на одного дядю, он и дал мне поуправлять компанией. Как ты мог подумать, что девочка-ребенок такое сможет сделать? Хоть София похожа на безрассудную девушку, но должен признать, она весьма умна для 16 лет. Возможно, в какой-то степени ее можно назвать гением. Но даже если она и гений, 14 лет для компании, ей не хватило бы опыта. Такое невозможно. Ладно, малыш, я понял. Во всем тебе помогали дядя и господин Карвелл. Все верно, Линчик. Пойдем тогда спать. С одним я уже разобрался точно. Лину пока рано знать обо всем.